Ну что ж, теперь я, наверное, готов ответить на вопросы, какие у вас есть. Они наверняка есть. Можно смело задавать. 3 страницы вопросов? Давайте. Надо говорить в микрофон. Давайте, тогда вы будете просто подходить и говорить. Такой один из основных вопросов, который... Раз, меня слышно? Один из основных вопросов, который сейчас беспокоит людей в чате, поскольку сказали, что форм-фактор мультиклетки там поменяется, да, раньше на ICO говорилось о том, что, в принципе, одна мультиклетка будет способна там в день, отбиваться, грубо говоря, за день, дальше пошла неделя, дальше месяц. И, собственно, хотелось бы узнать, один RMC, да, теперь 1000 RMC пускай будет, то есть не бог весь важен. Вот. И, соответственно, сколько за эту сумму планируется раздавать живых хэш-рейтов, грубо говоря? То есть сколько мегахэш каждый человек получит? Достаточно ли это будет для соответствующей окупаемости по ICO? Да, пока мы с точки цифр без изменений у нас все идет. Пока. Да, вопрос по хэшрейту и по стоимости. Да, мы его сделаем в ближайшие, наверное, там несколько недель, и он будет у нас представлен в виде отчета. Пока изменений с точки зрения тех характеристик нет. То есть все, что заявлялось в рамках ICO, оно подтверждено тестами, и оно, соответственно, соответствует. То есть просто нужно понимать следующее. Один мультиклет – это где-то порядка $4000 стоимость. Соответственно, если вы поделите утрированно там 4000 на 10, то вы получите, что в одном мультиклете должно быть 400 микропроцессоров. Соответственно, 400 микропроцессоров, если брать по эфиру, и вы его где-то там на 3 умножите, то получите 1200 1,2 гигахэша, больше даже, да? Да. Вот, собственно говоря, это будет соответствовать тому, что и было там в рамках ICO. Нет, я то, что показал в презентации, сейчас у нас нет точного понимания, сколько будет микропроцессоров на одной плате. Вероятно, форм-фактор будет разный. Да, то есть все мы пересчитаем хэшрейт по отношению к микропроцессору. И, соответственно, один RMC можно будет забрать 3, 4, 5, 6 плат. В зависимости от того, сколько на них будет микропроцессоров. Сейчас нисколько не планируется. Мы рассматривали вариант 20 штук. Да, это примерно там 100-120 ватт всего на употребление. 64 сколько в микропроцессоре клеток? 64, то есть 16 мультиклеток в одном микропроцессоре. То есть, умножьте 2,7 там на... Сейчас еще раз. Что вы хотите получить? Еще раз скажите, я проговорю. Оно уже отключилось, да? Так нельзя считать, потому что это будет неправильно. Форм-фактор, который в платах, вы его сможете набрать так, как он вам необходим. Соответственно, вот он, это S1, это одна мультиклетка. Это даже не процессор, это мультиклетка. То есть, поэтому, собственно говоря, вы можете поперемножать все. Да, но этого сейчас вам не надо делать, потому что, говорю, в ближайшие несколько недель, но там, может быть, после январских праздников, мы получим уже прототипы форм-факторов по непосредственно платам и по их производительности. И у нас будет к концу января алгоритм майнинга эфира, написанный на ассемблере. То есть это будет близко к реальности. Сейчас это не близко к реальности, потому что это просто откомпилированный C-код, чтобы тоже было понятно. И, соответственно, таблицу соответствий мы ее представим.
Вопрос, делать ли большие платы с большим набором чипов. Ну, как вы представляете, там ячейки Bitfury, у них огромные такие платы с большим количеством, они стоят в промышленном форм-факторе. Мы еще не решили. Пока мы приходим к мысли, что нам это не очень нужно, и в этом нет особенного смысла. Проще оперировать платами-ускорителями, которые включаются непосредственно в компьютер. Тем более, что не стоит забывать, что компьютер все равно управляет раздачей заданий на платы, потому что плата — это не сам компьютер, это всего лишь навсего такой универсальный счетовод, который получает задание, что-то делает и возвращает результат. Но здесь у нас есть еще одна с вами хитрость, потому что сейчас мы с вами оперируем только хэшрейтом там того же эфира и монетизируем экономику, считаем относительно этого. Но у этих плат и у микропроцессора есть универсальная способность достаточно легко поддерживать нейронные сети. Да, поэтому в принципе механика втыкания в компьютер этих плат, она всяко лучше, чем просто универсальное устройство, так как в случае чего, отсутствие там, например, эфира, можно переключиться на абсолютно гражданские задачи и поддерживать какой-то искусственный интеллект или какой-нибудь машинно обучаемый софт, который будет вертеться у вас в компьютере. То есть это тоже важно, что это такая плата двойного назначения. То есть видеокарта можно майнить, можно играться. Здесь что-то получается примерно то же самое. Да, только единственное, что хочу обратить внимание, я не знаю, какое количество плат нужно будет забрать, чтобы этот майнер, который мы обещали собрать в 1 RMC. Но мы это в ближайшее время расскажем. Ну, да. Что собрать? Да, вопрос следующий. Можно ли их будет забрать? Вот вопрос как раз правильный, потому что я забыл сказать, что один из доводов, почему мы переключились на форм-фактор платы, потому что их очень легко раздавать, их можно просто отсылать как комплектующие, они не требуют какой-либо там жесткой таможенной очистки, либо сертификации, когда будут прилетать в какую-либо из стран, потому что это просто комплектующие. И, естественно, их всем желающим мы раздадим и вышлем. Это... Спасибо, я просто забыл, почему это мы так делали, да. Значит, средства на производство мультиклета. Ситуация была и остается достаточно прозрачной. Как вы помните, у нас ICO строилось из двух элементов. Первое – это участники pre-ICO, которые фондировали его. Это было $30 миллионов, 3 тикета по 10 миллионов. Соответственно, и после этого уже классическое ICO, в которое входили все желающие. В разных форматах, но это было в рамках ICO. Значит, соответственно, в рамках ICO у нас отработал, и то не очень комфортно, всего 1 тикет на 10 миллионов, чтобы было ясно. 2 вторых еще не отработали. Но это, собственно говоря, мои договоренности с частными инвесторами, они никуда не делись. И договоренности звучат так, что как только вы дойдете до состояния возможности размещения, мы участвуем. Поэтому деньги на производство и создание мультиклета у нас подписанные есть. Нет, количество мультиклетов сейчас планируется следующим образом, чтобы было понятно. После того, как мы сделаем mask-set, мы, конечно, можем произвести любое количество микропроцессоров. Но это не так просто, что взял и произвел там их 1 миллион штук или 100 миллионов штук. Срок производства 2,5 месяца, плюс там еще где-то месяц на корпусирование. То есть, чтобы нам получить чип вживую, это 3,5 месяца необходимо от момента размещения заказа на TSMC уже с существующим mask-сетом. Соответственно, мы хотим заказать первую партию, которая покроет производство и сборку 10757 устройств, то, что было в рамках ICO. Соответственно, если мы примерно перемножим по количеству микропроцессоров, которые там должны быть, мы получим партию, которую мы, скажем так, на свой страх и риск
будем размещать первую партию. Почему на свой страх и риск? Потому что с высокой долей вероятности может что-то пойти не так, и может что-то не работать. Хорошо, я буду повторять. Да. Значит, с Сергеем у нас есть конфликт. Если будете спрашивать какие-то вопросы, я буду отвечать на ваши вопросы. Но не то, что у меня там есть с ним конфликт, есть проблема некоторая. Соответственно, ничего сожжено не будет и сожжено быть не может, потому что они выпущены под конкретных людей, под конкретные обязательства. Но я не представляю, как я могу сжечь, например, ваши токены или чьи-то еще. Про то и речь. Я не знаю, откуда он возвращал. Он мне возвращал с Bitflip. Да. Что? Мы будем возвращать, но мы будем возвращать по-другому. Мы сделаем срез блокчейна на тот момент, когда была проблематика, и просто его фактически с той точки перезапустим. Это точка до момента проблемы с Bitflip. У нас все это есть с точки зрения истории. Мы предполагаем, что могут случиться проблемы с кем-то, которые будут вот так вот случайным образом пострадавшие. Мы их оценили всего в небольшую сумму порядка от 3 до 5 токенов, и с ними мы разберемся в ручном режиме. Поэтому если кто-то обратиться к нам, что есть вот проблема, он попал там вот в этот вот промежуток времени, токены все равно никуда не денутся, мы их ручками найдем и отправим. Да, ну такая вероятность есть, но она очень ничтожна, она не повлияет в целом. Ну, то есть как смерть близкого человека — это стопроцентная трагедия, да, 100 человек умерло — это статистика. Здесь, конечно же, для человека, который попадет в эту штуку, мы абсолютно релевантно относимся, и можно не бояться, все будет объективно разрешено. Вопрос такой: предполагается ли коллокация мультиклета? Значит, мультиклет, в отличие от асиков, все-таки микропроцессорное компьютерное устройство. И он требует несколько иной коллокации, в отличие от асиков, как таковых, которые очень неприхотливы и работают в варварских условиях. Соответственно, то, что я вам сказал по дата-центру в Липецке, мы предполагаем, что сможем разместить там на площадках, там дата-центр примерно на 7 мегаватт будет построен. Мы предполагаем, что для размещения, соответственно, мультиклетов эта площадка подойдет. Там срок реализации где-то, наверное, до конца лета, примерно так. Ну, то есть что-то все похожее по срокам и по тайм-ленте. Да. Но хочу предупредить сразу, что это размещение в дата-центре, то есть это чистые комнаты, и это, соответственно, другая стоимость коллокации, это то же самое, как хостинг серверов. В принципе, мультиклет можно разместить в любом дата-центре, рядом с собой или у кого-то, это на выбор, где дешевле. Что вы сервер принесете в дата-центр, что вы принесете, соответственно, мультиклет. И там в обязательном порядке чистое питание и, соответственно, более комфортные условия. Не готов сказать, что мы успеем рассылать и делать обмен, потому что еще раз по дорожной карте. Раньше, чем через, будем говорить, пессимистичный сценарий, 14 недель, мы DDR4 не получим от Cadence. То есть это уже объективная реальность. Это не моя выдумка. Соответственно, после этого срока мы сможем разместить заказ. Заказ 2,5 месяца, месяц корпусирования, после чего мы получим чипы. Эти чипы мы еще должны распаять в устройство. Я бы отвел на это месяц-два с учетом тестирования и производства. Устройство — это значит, мы получим плату. Так как это не майнер и мы ничего не собираем, то как только мы получим плату, это уже майнер. Ну, то есть ты втыкаешь его в компьютер и все. С точки зрения...
Нет, если вы смотрели, там на одном чипе 6 Вт. Это то, что можно, в принципе, просто сдуть или отправить в воздух. Нет, вот ASIC чипы у нас до 15 Вт тепловыделения на микросхеме, которая 6 на 6 миллиметров, а здесь микросхема 20 на 20. И весь корпус это тоже корпус охлаждения. То есть но вот такая плата, да, на ней будет 20 процессоров размещаться. То есть, естественно, то есть важна же не тепловыделение платы, а важна плотность тепловыделения. Это самое важное. Чем плотнее, тем сложнее его сдувать. Либо вы можете собирать только маслом или водой, отводить тепло. Поэтому, в принципе, то, что я и сказал, почему я не знаю, какой будет форм-фактор, потому что, скорее всего, платы будут разные. Будут платы с небольшим количеством рассеянных чипов, которые можно воткнуть в домашние компьютеры, он будет работать без каких-либо требований. Будет плата, которую можно воткнуть в материнскую плату, и она может иметь форм-фактор промышленного производства, как ячейки Bitfury. Тоже нужно понимать. Их нужно будет сдувать там, как с B8 потоком, воздушным потоком. То есть это разные вещи, и они будут делаться по-разному. Но это все равно будут платы. Если маленьких, то много. Если мы сделаем большую, в большую вы воткнете с отдельным питанием, которое не питается по PCI Express, то есть у нас же там есть не только модуль DDR4, там есть и модуль PCI Express, есть и коммутаторы, есть, соответственно, и контроллеры. Мы, собственно говоря, на очень большие деньги много купили IP-блоков, которые внутри микропроцессора. И само по себе вот это вот то, что мы сделали, оно, в общем-то, ничем не отличается от Эльбруса или от Байкала и по сложности, и по тому, что из себя представляет. Еще вопросы? Да. 40 площадь. Но нет, 40, вот 20 на 20, 20 миллиметров на 20 миллиметров. Может быть, он будет 18 миллиметров на 18 миллиметров. ASIC? Да? Ну, сейчас я не готов. Я говорю, как вот он, каким он будет. Я потом посмотрю, мы поправим, если там ошибка. Вопрос такой, включение мультиклета после выпуска планируется сразу или спустя какое-то время? Здесь варианты, я думаю, мы оставим таким образом, чтобы решали участники ICO. Почему? Потому что произвести сразу все платы единоразово невозможно. Лаг по времени будет только с точки зрения поверхностного монтажа месяц, а то и 2. Это объективная реальность. Даже если мы будем работать в 4 смены. Соответственно, первые платы, которые будут получены, можно отправить счастливчикам. Они получат их там на месяц, на 2 раньше, чем все остальные. Что? Либо можно пойти по пути того, что я говорил, подготовить площадку, например, тот же самый Липецк, где, собственно говоря, ставить вначале на коллокацию, потом с коллокации, когда будет выполнена вся партия, отправлять. А результат вычислений, например, там надо будет только договориться, будет это одна какая-то валюта, ее точно так же через клуб общего майнинга распределять на всех участников, чтобы было честно. И спустя там, например, месяц-два, когда будет закончен выпуск всего, это все отправить по заявкам всем желающим. Ну, точно так же, как сейчас может каждый забрать там свой майнер, который он оплатил с коллокацией, и делать с ним что хочет. Я искренне надеюсь, что не техническая поддержка, а сформируется некая экосистема тех же программистов-разработчиков, которые будут разбираться в том, что делают, и в том числе, что программируют. Конечно же, я сомневаюсь, что любой простой смертный, включая меня, сможет что-то там наваять на C или еще на ассемблере. Это надо будет мне вспомнить очень много из молодости, чтобы и очень много желаний иметь, чтобы что-то писать. Но те программисты, которые будут за какой-то фи писать алгоритмы, которые будут на нем работать, они наверняка будут. С другой стороны, запуск майнинга – это не что иное, как запуск программы просто на вашем персональном компьютере. Поскольку это плата, это просто плата-ускоритель, не более того. Поэтому техподдержка как таковая, вероятно, и не особо будет нужна. Скорее будет нужна техподдержка в виде тех разработчиков, которые будут писать алгоритмику.
Вот, ну, мы сделаем несколько монет, но без фанатизма. Все остальное мы очень хотим, чтобы делал рынок, и мы отдадим все. И у нас, в принципе, и компилятор, и SDK, и компилятор, все уже есть. Это можно уже взять. Интерфейс, плата, в смысле? PCI-Express, да. Я сейчас не готов сказать технически. Нет. 10757, да. Нет, потом вот так вот не получится даже с точки зрения времени. То есть мы закажем микропроцессоров, чтобы выпустить эти 11 тысяч майнеров. Соответственно, следующую партию мы разместим заказ только после того, когда уже все это будет сделано. И следующий выпуск это опять плюс полгода. Ну, то есть я вам еще раз рассказываю. Да, это как беременность. Да, чудес не бывает. И, соответственно, невозможно сделать микропроцессоры и устройства в электротехнике быстрее, чем технологические циклы. Вот 28 нанометров это технологический цикл уже такой привычный и простой, 2,5 месяца занимает. Если 7 нанометров брать, вот то, что я показывал, наш чип, там технологический цикл 4,5 месяца. И когда японцы там или те же Bitmain анонсировали, что у них уже есть, и собрали деньги за майнера, у них его еще нет, потому что процент освоения технологий на TSMC на декабрь месяц 92,5%. То есть еще даже библиотеки не все готовы. И реально раньше марта, даже с учетом того, что они в тест-зоне пошли по технологии, например, с августа или сентября, они получить ничего не могут. Ну, то есть если мы возобновим при условии финансирования и продолжим разработку 7-нанометрового чипа, то мы отстанем незначительно от Bitmain, ну, буквально там на 3-4 месяца. Значит так, отвечаю. Он и прав, и не прав одновременно. Ну, я уже как бы и прав, и не прав. Уже как бы я собаку съел на всех этих отношениях. 7 нанометров быстрее, чем, соответственно, 14 нанометров. Не в разы, но нет. Он 8 ватт на нем, в принципе, до разгона до 15 ватт, тех же самых, которые с него можно собирать. И 14 нанометров, и 7 нанометров ничем отличаться друг от друга не будут с точки зрения потребления. Количество хэшей на джоуль у него, естественно, лучше показатель у 7 нанометров. Стоимость производства незначительно выше. Чтобы было понятно, сейчас у нас, я не знаю, насколько можно озвучивать стоимость корпусированного чипа, но могу сказать, что 7 нанометров для меня сейчас дешевле покупать, чем 14 нанометров у Bitfury. Что? Прошу. Продажи мультиклета за фиатные деньги в первой партии не планируется. Да. При условии, я так же, как и вы, пока не знаю, что получится в результате. Мы понимаем, что мы сможем майнить какой-либо блокчейн. Но это не основная цель. Все-таки сейчас получается, когда мы уже все это погрузились, эффект от того, что он может иметь более гражданское применение, может оказаться более мощным. И тогда это продажи плат, точно так же, как продажи видеокарт. Но это очень далекое будущее, быстрее, чем там через год этого не случится. И опять же, мы сможем понять это только после того, как эти платы у нас появятся. После того, как там распознавание лиц, все, что связано с ИИ, проведут тесты, проведут эксперименты. После этого мы наверняка будем вносить какие-то изменения и в нетлист, и, соответственно, в маск-сет. И, скорее всего, то, что мы выпустим под майнинг, не совсем подойдет под то, что мы хотим сделать. Поэтому это не конкурирующие модели, я просто вам рассказываю о той перспективе, которая у нас на сегодняшний день открывается.
Вопрос такой, инвесторы не будут иметь к этому никакого отношения. С высокой долей вероятности, да, они не будут иметь к этому никакого отношения, потому что в рамках ICO токен RMC – это билетик на получение продукта, законченного продукта. Об этом и говорилось изначально, что в рамках ICO, что как минимум полгода у всех участников пользоваться мультиклетом возможность есть. Что будет дальше, я не знаю, еще раз говорю, потому что будем мы делать новую версию или будем выпускать там ту же самую, науке это неизвестно. Но в любом случае это большие лаги по времени. Будет ли второй выпуск закрытой или открытой историей? Вот нет у меня ответов на этот вопрос, потому что, еще раз, у нас ICO не имеет отношения к security токену. И это не акции и не участие в компании или не участие в предприятии. Этого никогда не было и это не планируется. Это всего лишь навсего не что иное, как именно опцион на получение продукта, товара конкретного. Как дальше будет развиваться и на каких условиях мы это дальше будем делать, я не знаю. Но я предлагаю, как бы надо дожить до этого момента, а загадывать бессмысленно. Я еще раз говорю, у вас 6-8 месяцев вообще никак ничего не произойдет, никакой конкуренции произойти не сможет. Я вам рассказываю это с точки зрения технологических циклов. То есть это даже если я захочу их там родить, они не случатся. Поэтому я вас не могу обмануть априори в этом. Зачем проходили KYC и что будет, если не пройти, когда дедлайн? Но дедлайна в принципе никакого нет. Есть две проблемы по KYC, связанные с претензией различных органов относительно того, кто получает вознаграждение. Хоть в нашем случае это и не совсем честно предъявлять к нам претензии, я считаю, потому что мы не делимся деньгами, мы и не выдаем дивиденды. Хотя участники их так воспринимают. И, в принципе, если бы они сменили риторику, может быть, меньше было бы претензионной части по отношению к нам. Мы делимся хэшрейтом. И уже сами участники получают свое вознаграждение или меняют его в деньги. Но, как бы слово не воробей, сейчас ситуация такая, как есть. Поэтому KYC проходить было нужно. И, во-вторых, это на самом деле в интересах участников, потому что количество людей, которые прошли KYC, оказалось как-то кратно меньше, чем количество адресов, на которых распределялся клубный хэшрейт. Так, на секундочку. А это говорит о том, что объем хэшрейта на одного участника повысится, потому что он будет распределяться только по тем, кто KYC прошел. Что? Вопрос такой, это получается шантаж, что ты вложился в проект, никто ничего не говорил, а теперь говорят, не прошел KYC, дивиденды платить не будут. Значит, рассказываю еще раз, чтобы было понятно. Это и написано и white paper, и, соответственно, никем под сомнение не ставится. Цель ICO – разработка и производство мультиклета. Токен меняется на мультиклет. Это чистый utility токен. С учетом того, что на разработку мультиклета нужно $10 миллионов, с учетом и масксетов, и разработки, соответственно, и дойти до состояния возможности размещения заказа. Это не производство процессоров, это весь неокр, который нужно сделать. У нас, с учетом того, что мы хотели собрать 100 миллионов, излишки в деньгах, которые, в принципе, могли просто храниться у нас, мы могли бы разрабатывать и использовать их в тот момент, когда мультиклет готов, направив их на производство мультиклета. Соответственно, чтобы было участникам более комфортно ждать, на эти деньги производились в том числе и майнеры Sunrise, которые майнят биток на, соответственно, чипах Bitfury.
хэшрейт от которых пропорционально в виде вознаграждения и уходил, соответственно, участникам клуба. Поэтому здесь все достаточно просто, и я не думаю, что это какой-то шантаж или обман, или еще что-то. Гипотетически проект мог вообще этого не делать. Это вторая поддерживающая функция. Возможно, да. Но я повторюсь, получилось так, что с точки зрения при ICO у меня было и остается 3 подписанных соглашения, которые уже с лихвой покрывали эту тематику. Нет. Да, но смотрите, мы, конечно, в состоянии отменить KYC, но в случае претензий к нам я хочу их переадресовать тому, кто получал, соответственно, хэшрейт. По факту, да, я поэтому и говорю, что мы по факту не являемся security токеном. Но сейчас транспарентно к нам претензии предъявляются как к security токену, потому что у нас везде фигурирует, что мы выплачиваем дивиденд. Повторюсь, это не наша позиция. Моя позиция остается моей позицией. Мы делим хэшрейт, мы не выплачиваем дивиденды. Да. Ну, собственно говоря, история-то крайне простая. Соответственно, когда делали Sunrise майнер, с учетом в том числе чипа безопасности, он был разработан на линейке 44 чипа. Соответственно, как я уже сказал раньше, из глубоких пожеланий больше, глубже, дальше, сильнее, самый мощный в мире майнер, его начали делать на цепочке в 66 чипов. В результате тот радиатор, который должен отводить тепло с 44, не в состоянии был отводить с 66. И все приключения начались именно с этой точки невозврата. Это была основная проблема. И концентрация на теплоотведении и на этом долбанном, по-другому не могу сказать, радиаторе, который, в принципе, и не мог отвести тепло, потому что это была реальная техническая, разработческая ошибка, стратегическая принятие решения, которое на тот момент случилось. Поставил вот проект в ту ситуацию, в которой вы прекрасно все знаете и в которой мы находились. Чип безопасности на плате существует, он в нее интегрирован, и отнимать хэшрейт, делить его, он в состоянии. Но в силу того, что устройства не были выпущены с точки зрения того, чтобы их передать пользователям, как это планировалось, на руки, по вот этим вот причинам, мы, соответственно, получили ситуацию, когда дробный хэшрейт был поднят в том числе на устройствах, которые принадлежат непосредственно проекту, которые никак не уходили никому на руки. Это тоже нужно понимать. Вопрос, включать его или не включать, он вопрос риторический. Я не знаю, насколько конкурентно сейчас то оборудование, которое мы произвели, 16-14 нанометров, чтобы человек, который его привез к себе, включив в розетку, делился хэшрейтом в 20%. С учетом текущего курса битка, наверное, не очень много людей на планете Земля, которые будут пятую часть доходности, которая, в принципе, является, возможно, именно доходной или близкой к себестоимости, кому-то отдавать. Вопрос, включать или не включать, он, наверное, даже лежит в области не то, что там какого-то технического, а скорее эмоционального или этического. Поэтому, если кто-то будет забирать оборудование на сегодня, мы не будем включать чип безопасности, чтобы он отнимал 20%. Будет ли это нарушением white paper? Ну, вероятно, да, но с другой стороны, сейчас майнеры не работают вообще. Поэтому единственное, что я могу констатировать, те майнеры, которые будут работать у нас и принадлежат проекту, общий пул майнинга у нас будет поддерживаться. Вот что будет. В смысле умер? Почему клуб умер? Что? Я не понял. Он существует, конечно, он будет существовать. Клуб никуда не умер, никуда не делся. Я уже сказал, что на неделе мы после внесения изменений в софт, который будет определять и балансировать, соответственно, экономическую целесообразность, мы планируем включить ферму обратно.
и, соответственно, клуб общего майнинга включится обратно. Он сейчас не может функционировать, потому что железо не включено. Есть некое железо, которое где-то разбросано в незначительных количествах у кого-то, оно там проявляется на пуле. Ну, я, честно говоря, думаю, что это там вообще ни о чем, там может быть просто случайные терахэши, которые появляются. Вот этот вопрос на сегодняшний день вообще замечательный, потому что я на него ответить не могу. Не потому что не хочу, а потому что не могу. Я не знаю, сколько будет в клубе сейчас хешрейта, потому что даже не знаю, какой у нас будет хешрейт и как он будет дробиться. Единственное, что могу обещать, что хешрейт будет находиться в состоянии оптимальным для стабильного и устойчивого существования проекта, как финансового, так и с точки зрения продолжения всех работ, и комфортного для самих участников. Поэтому здесь я бы сейчас предложил относиться к нему примерно точно так же, а какое количество чистой прибыли направить на выплату дивидендов там компания Apple. Она последние там 10 с лишним лет вообще никому ничего не платит. И здесь вопрос, он примерно ровно точно такой же. Это некие комфортные, может быть, даже где-то доверительные отношения, потому что вы, в принципе, знаете о проекте не меньше, чем и я сам, и о состоянии внешней среды. И, естественно, отчисления будут таковы, какие проект сможет делать. Ну, вообще платил я, собственно. Вопрос такой, да, получается не совсем правильная ситуация. Майнеры клуба майнят на всех участников ICO, а в таком случае платят за энергию кто? Ответ простой. Эта ситуация, она достаточно давно случилась, именно с конца прошлого года, когда и возникла проблема с производством майнеров, которые должны были уходить в пользование конечных людей, вот те, которых должны были приобретать. И, естественно, вот этот вот перекос, он компенсировался нашими внутренними финансовыми ресурсами. То есть здесь можно сказать, что это мои личные финансовые ресурсы, которые компенсировали эту проблематику. Вопрос такой, не застрянут ли все средства в санрайзах, которые лежат на складе? Я не очень понимаю, что я должен ответить. Еще раз. В смысле, не потеряем ли мы? Да, мы уже в значительной степени потеряли то, что лежит на складе. Это объективная реальность. Это действительно так. Но я думаю, что я справлюсь с этой ситуацией. И данные потери ни на ком никак не скажутся. И повторюсь еще раз, так как мы находимся в достаточно зрелом состоянии по готовности к производству мультиклета, это как бы не шутки, то, собственно говоря, мои личные договоренности с участниками при ICO, они, соответственно, остаются в силе, и деньги на производство мультиклета непосредственно, их будет достаточно, невзирая на те убытки и те проблемы, которые возникли в связи с санрайзами, катастрофическим падением рынка, цены биткоина и все, что произошло за последний год. Да. Первый вопрос. Тестировался ли мультиклет на других алгоритмах? Ну, презентации я специально и показывал, что мультиклет проходил как минимум 3 бенчмарка для центральных процессоров. Это тесты гораздо более сложные и обширные, нежели какой-либо алгоритм какого-либо там блокчейна. Поэтому ответ «да». И, в принципе, работоспособность его и возможности мы считаем абсолютно доказанными, по крайней мере, для самих себя точно.
Вопрос такой сначала. Возможен ли выход инвесторов на данном этапе с учетом того, что white paper уже не соблюдается? Ответ, наверное, будет проще. Во-первых, white paper соблюдается, не соблюдаются сроки. Что? Что это? KYC не соблюдается. Но KYC – это требование внешней среды, и мы не можем отвечать за регуляторику и то, что к нам предъявляется, поэтому не совсем комфортно нас в чем-то обвинять. С точки зрения выхода, да, я же сказал, что у нас, собственно говоря, будет обменник, который заработает, и будет, соответственно, после него биржа, которая будет функционировать. Плюс биржи, те, которые внешние. Соответственно, любой может в любой момент выйти и уйти. Путем свободной торговли. Нет, это просто на обменнике курс берется, соответственно, либо с бирж, либо с CoinMarketCap. Почему бирж-то нет? Биржи будут. Они и сейчас есть и будут. На новом блокчейне биржи будут. Да. Сейчас, секунду. Что? Я не слышу. Не могу ничего ответить. Воля каждого с точки зрения его экономических рисков входа в проект. Он может выйти на любом этапе, может уйти с плюсом или с минусом. Соответственно, то, что мы в рамках ICO обещаем, мы сделаем. И мультиклет мы произведем. Временные задержки, надо относиться к этому риторически. Если что-то не устраивает, нужно уходить экономически. Либо просто ждать. Здесь я как бы не отец и не бог, чтобы что-то там говорить, но если возьмете любую компанию, в том числе из формата криптоиндустрии, то тыкните в любую пальцем, и у каждой будет задержка, связанная с производством или с разработкой технологического решения. Это все-таки так, это не фунт изюма, и некоторые вещи, которые на пути встречаются, они никак не могут быть спрогнозированы, и ничего ты с этим поделать не можешь. Поэтому брать на себя какую-либо ответственность за то, что мы задерживаем и компенсируем потери инвесторов, не то что не готов, но считаю это несправедливым. Потому что точно так же надо судить будет о том, что мы произвели мультиклет в июле, в августе, да, отдали его на руки, и, соответственно, курс токена ускакал там до кратного при ICO уровня. Вы откомпенсируете проекту разницу? Ну давайте, если так, то по-честному подходить. Мы будем компенсировать сейчас в виде долговой нагрузки, вы прокомпенсируете ее кратно в момент выпуска. Но никто же на это не будет подписываться. Поэтому я думаю, что риски инвестора и заключаются в том, что могут быть непредвиденные моменты, связанные и с задержками, и в том числе даже с невозможностью произвести тот или иной продукт, под которым подписывается разработчик. Вот в данном случае я вижу, что у нас более чем позитивный сценарий развития событий. И, соответственно, еще раз повторюсь, общий майнинг-клуб, клуб совместного майнинга, как работал, так и работать будет. Но никаких издержек, связанных с движением во времени или с возможными моментами его неработоспособности или невыплат, проект компенсировать не будет. И это моя ответственная позиция. Точно так же, как мы не можем отвечать за курс биткоина, за сложность сети, за производительность оборудования, за все те нюансы и текущие составляющие, в которых мы живем. Точно так же, как вы же не влияете на то, что идет дождь или возникает засуха. Единственное, что могу гарантировать, невзирая ни на что, мы будем стараться, и мы пройдем через все эти невзгоды и дойдем до конечного результата. Нет, их в обороте нет. Их есть всего монет 10757. Реально оборачиваемых монет примерно 1700. Да. Они не будут в обороте, на них не будет начисляться никакой дивидендной политики.
Поэтому здесь можно быть абсолютно спокойными. И основное условие всех pre-ICO-шных участников именно в том и заключалось, что они не получают ничего в рамках ожидания. Почему? Потому что лично я и проект не брали у них денег. Это было мое условие, потому что они хотели грузануть мне $30 миллионов. Было мое условие, поскольку, с одной стороны, у нас был Bitfury, который производит чипы, с другой стороны, у нас, соответственно, были инвесторы. И все в рынке таких денег друг друга знают. Моя позиция была, и я, как сейчас вижу, абсолютно разумная и правильная, что если я возьму у вас деньги, я буду перед вами отвечать за деньги. Если я их отдам в Bitfury, то Bitfury будет отвечать за мной, но я никак не могу влиять на то, когда он произведет чипы. Чтобы было понятно, первый чек был еще до ICO в июле, $10 миллионов. Он был оплачен непосредственно в Bitfury, и мое требование было это платежи в Bitfury напрямую, соответственно. Это, значит, было сделано по указанию Сергея Боболева, и разбросаны монеты были на маленькие кусочки. Мотивировано было тем, что CoinMarketCap не переводит в циркуляционную базу все монеты, оставляет только, соответственно, вот эти вот 1700 монет. И что если они будут храниться не на одном кошельке, а на группе адресов, соответственно, это улучшит показатели монеты, непосредственно ее ликвидность и положение в рейтинге криптовалют. Потому что сейчас, если вы 1700 умножите там на любой курс 3000, 4000, 5000, вы получите капитализацию кратно меньше, чем капитализация, если перемножить весь проект, как он есть таковой. Но, собственно говоря, эта операция была проведена в августе, никакого эффекта она не дала, кроме, собственно говоря, отрицательного. Ну и плюс случился конфуз и некий раздрай у меня в отношениях с Сергеем, в том числе потому что риски, которые были с этим связаны, они начали угрожать стабильности и существованию проекта. Давайте вы будете говорить просто в микрофон. Я так понимаю, у вас очень много вопросов. Ну, вопросы накопились за год информационного вакуума, поэтому вопрос закономерный. Возможен ли какой-то контроль со стороны инвесторов за дальнейшим ходом проекта? Да, контроль возможен с точки зрения технологических разработок и ситуации, что у нас происходит. Но сразу хочу подчеркнуть, это могут быть только отдельно взятые делегированные люди с подписанным NDA. Потому что то, что мы делаем, это все-таки находится, неправильно будет сказать, там, как коммерческая тайна, но правильно будет сказать, что риски по тому, что могут вмешаться в процесс и создать трудности, они существуют. В качестве примера вам расскажу историю, которая случилась в конце прошлого года, когда Bitfury пришлось уйти с TSMC, потому что заблокированные мощности и некие там сомнительные операции позволили Bitmain монополизировать положение по производству чипов. И, собственно говоря, в дальнейшем ни Bitfury, ни мы чипы получить ни в конце года, ни в начале не могли. И на сегодня вы знаете, что они не производят на TSMC чипы. Им понадобился полгода, практически до лета этого года, на переход на другую фабрику. А любой переход занимает где-то от 4 до 6 месяцев. Поэтому вероятность того, что мы можем столкнуться с непредвиденными проблемами, так как мы очень сильно привязаны к производственным и технологическим линиям, они крайне высоки, это не шутки, и поэтому, собственно говоря, кого-то и как-то в оперативном режиме посвящать в то, в каком состоянии мы находимся и что делаем, я не собираюсь и категорически этого делать не буду. Общие ответы на вопросы по состоянию посмотреть можно, и я всегда буду о них рассказывать примерно как сейчас, но в какой-то срез времени, когда буду понимать, где мы находимся и какую точку уже прошли, когда это можно рассказывать. По факту происхождения, да, но так же, как мы делаем сейчас срез на сегодня. Давайте договоримся, раз в месяц это не напряжет.
Да. Раз в месяц будем делать срез. Да. Вопрос с мицелиумом в каком состоянии? Мицелиум лежит. У нас, не знаю почему, никак не получается, чтобы они добавили Ripple, соответственно, в кошелек. Какой-то, ну, к сожалению, мы не можем запрограммировать за мицелиум, даже договорились с ними о том, что мы сделаем некий шлюз, который напишем уже сами и им отдадим. С высокой долей вероятности мы это сделаем, но это не принципиально, потому что у нас сейчас будет обновленный вебовский кошелек свой, обновленные обменники, соответственно, обновленный сайт с точки зрения показа общего клуба и все, что с этим связано. Такой вот жесткой необходимости в Mycelium нет, но, наверное, мы все-таки это сделаем, просто сделаем это за свой счет, этот кусочек. Это в целом даже безопасней. На вебе в целом даже безопасней. Но если есть жесткое пожелание по Mycelium, мы все-таки к нему вернемся и сделаем. Но пока это для нас опцион. И повторюсь, чтобы его сейчас подключить, это фактически нам сделать там работу за них. Ну, если уж совсем надо, сделаем. По Sunrise вопрос такой. Планируется ли понижать планку цены на Sunrise, потому что они сейчас очень дороги? Ответ следующий. Я пока не вижу ярко выраженной целесообразности продолжать производство на 16 или даже на 14 нанометрах Sunrise. Почему? Потому что летом я летал в Китай к моим партнерам, это компания, не секрет, Innosilion. У нас с ними есть договоренности, в том числе и по совместной покупке чипов 10 нанометров. Это самсунговские чипы. Собственно говоря, они мне передали разработки, в том числе и платы, и контроллеры, и 2 майнера. На тот момент мы привезли, вот лично я привез 2 устройства, которые и терминатор, это 3, которых еще даже и в анонсе не было. Они уже были у нас, собственно говоря, и мы смотрели с ними, что они из себя представляют. К сожалению, та схемотехника, тот подход, который они использовали в своих последних моделях, они не позволяют нормальным и должным образом делать оборудование а-ля Sunrise у нас в России. Потому что у них идет управление чипами не по частоте, а по напряжению, по вольтажу. Это подразумевает управляемые блоки питания. То есть вы сразу попадаете на совершенно такую закрытую нишу, из которой реально выбраться невозможно. То есть у вас одна плата через контроллер управляет блоком питания, который, регулируя напряжение, фактически изменяет хэшрейт на плате. И он балансируется с точки зрения оптимального. Сам процесс этот долгий, сложный. И в том формате, который он у них, чтобы нам перейти в наше решение, вот у нас Михаил Нагорский здесь присутствует, соответственно, руководитель разработки, который делал все Sunrise, саму схемотехнику, платы, и мы с ним смотрели это неоднократно. Там получается, что бессмысленно сейчас на тех же чипах повторять процесс создания нового майнера. С учетом того, что я уже сказал, у нас есть в принципе и разработки 7-нанометрового чипа, который наш. Но мы еще будем думать об этом, я пока не знаю, как правильно поступить. Плюс ко всему прочему наложилась вот эта общая ситуация вокруг биткоина, которая не делает такими веселыми и простыми инвестиции в разработку нового продукта. А чтобы сделать нам новые хэш-платы, контроллер менять не надо, наш прекрасно подойдет. Это мы потратим где-то примерно 2-3 месяца, чтобы получить законченные изделия. И в сентябре, и в августе, когда вот я их привез, собственно говоря, я не решился входить в то, чтобы делать новые изделия на 10-нанометровых чипах самсунговских. Вопрос по мультиклету получить SDK. SDK по мультиклету есть, и компилятор есть, и описание по нему уже есть. Это можно все есть. У нас есть даже 3 компании, хотел сказать, 3 команды, которые
написали софт уже для него. В принципе, мы готовы на написанный софт и на ассемблере, и на C уже брать и тестировать реально на прототипе. Сайгон, я думаю, мы запустим в конце января. У него достаточно там и памяти, и ресурсов, чтобы не весь мультиклет, он большой кристалл, но, по крайней мере, все 64 клетки симулировать целиком и полностью и получить уже законченный микропроцессор, на котором можно будет прогонять реально программное обеспечение. И, как я уже также говорил, мы планировали это на осень. У нас их две платы Сайгона, соответственно, от Intel. Поставить одну в облако, чтобы просто разработчики могли без нас запускать свои решения непосредственно в облаке. Такое тоже есть, и мы планируем это сделать, мы от этого не отказывались. Но, повторюсь, осенью у нас была проблема рассыпания ядра, оно устойчиво работало на 800 МГц, и все, что выше, чип разваливался. Мы очень долго не могли найти причину, из-за чего это происходило, потратили почти 2 месяца. Да. Как я планирую использовать мультиклет помимо майнинга? Как я уже и сказал, с учетом того, что все у нас получится, мы его реально сделаем, и летом у нас он будет в виде устройства, в виде платы, я планирую несколько плат отдать компаниям, которые занимаются искусственным интеллектом. В России их несколько, и, соответственно, после результатов от них принять решение, что мы имеем, что нужно изменить, что сделать. И уже после этого я вот планирую, что мы получим какую-то новую версию, может там через год, может быть, какой-то промежуток времени. Но мне самому очень хочется сделать дешевую, простую, пусть она будет как, так если сравнивать, как «Жигули», но автомобиль. То есть это вот чип, который сможет поддерживать искусственный интеллект. Потому что я понимаю, что мы не в ближайшем будущем, там, не знаю даже когда, не сможем конкурировать, например, с нейрочипами IBM, но это совсем другая история, да, где стоимость у них, где, вы знаете, что IBM уже в этом году запустил на своих нейрочипах, он целиком и полностью эмулировал кору головного мозга человека. То есть это понятно, что с точки зрения прорыва совсем иная история. Но искусственный интеллект входит в нашу жизнь очень быстро и использоваться начинает почти везде. И я не думаю, что большинство компаний, которым надо возить грузы туда-сюда, будут использовать нейрочипы от IBM. Примерно так же, как были популярны очень «Газели», которые там возили эти грузы, они, да, ломались, были очень дешевые. Но пусть будет так, лучше так, чем ничего. Поэтому я себе воспринимаю, что должно получиться именно это. Но это очень далекое будущее. Я еще раз повторюсь, это минимум год, и я не верю, что это может быть быстрее, потому что несколько месяцев они потратят только на то, чтобы понять, что-то написать и что-то сделать и проэкспериментировать. И после этого нужно будет опять сделать нетлист, опять должен сделать mask-set, заказать. То есть это, просто в микроэлектронике вот эти вот лаги, они измеряются месяцами, годами. То есть там кажется, что там новый выходит смартфон или новый там iPhone, а на самом деле его делать начали 3 года назад, да, то есть там или раньше. И это мы просто не видим. Поэтому здесь вот все то же самое. Но сейчас вы так же, как и я, находитесь внутри, так сказать, этой ситуации. Поэтому вот у меня тоже много после института вспомнилось того, что уже забылось. Да. Вопрос повторяю. С точки зрения других инвесторов или участников, и, например, в качестве инвестора приходит государство, которое входит в мультиклет, но в том числе накладывает некие обязательства с точки зрения шифрования и прочего всего. И что будет вот в этом вот случае, что произойдет? Не сделают ли это строго лицензируемым продуктом? Здесь ответ очень простой. Значит, кроме вас никто больше не знает, что в мультиклете можно майнить. В нем нет никакого шифрования.
Ну да, можно. Но еще раз, и любой процессор Intel можно использовать для криптографии. Он этим и занимается, когда шифрует сессии ваших сайтов, где вы смотрите там, например, что-нибудь такое сомнительного содержания. Но не про вас ли конкретно речь? Да. Ничем не отличается в данном случае ситуация. Он не будет требовать нотификации, это 100%, потому что в нем нет никаких ни закладок, ни SHA-256, SHA-3 или чего-либо еще. Это просто микропроцессор. Голый, чистый, девственный. Поэтому вероятность того, что его сделают каким-то там предметом национальной безопасности или еще чего-то, это очень сомнительный риск. Он не может быть априори. Без проблем, да. Он, еще раз говорю, вся документация, естественно, у нас, ноу-хау и IP тоже у нас, с этим нет проблем. Но у нас, в отличие, допустим, от новых реплик Intel, которые анонсированы и будут через 2 года, никакого куска в кремнии, который занимается шифрованием и выполнен в виде уже в виде части процессора, нет и не будет. Поэтому я не вижу здесь рисков. Я думаю, что целесообразнее использовать специализированные вещи, специализированные чипы, чем брать универсальный мультиклет и писать под него программу и что-то с ним там делать. Ну, может быть, кто-то и будет это делать, но это не значит, что у него должна там появиться нотификация или какие-то претензии со стороны государства. 100% нет, я вообще не вижу этих рисков. Я не вижу. Это абсолютно гражданская вещь, абсолютно гражданский процессор. И я даже себе вот не могу представить, чем должно быть мотивировано требование по закрытию к мультиклету возможности его покупки или размещения заказа. Ну вот, не знаю, вообще не представляю. Ну, то есть, другими словами, если кто-то придет завтра и скажет, продайте мне там вот это все по мультиклету, да, там приставил нож к горлу, ну, не знаю. Я пока этих рисков не вижу, и на горизонте они не просматриваются. Да. Вопросы еще есть? За счет собственных средств, наших средств. У проекта не так много средств, которыми он располагал или располагает. Нужно это понимать. Собственно говоря, все средства, которые свободные в проекте были, это средства, которые собраны в рамках простого ICO классического. Не более того. И, естественно, большая часть затрат ее несет компания Radius, и она является таким же участником и флагманом всего этого движения. Чтобы было понятно, сейчас над проектом трудится как минимум 4 команды. То есть небезызвестный вам Зырянов, который, соответственно, отвечает за непосредственно, скажем так, код процессора, его архитектуру и принципиальную схему. Есть под ними компания, которая занимается синтезом. Есть компания, которая я контрактуюсь, которая занимается топологией, она в Зеленограде находится. Есть компания, которая является поставщиком IP-блоков. И все это, соответственно, вот как на самолете, теперь с этим надо и взлететь. Поэтому это достаточно сложная проектная деятельность, достаточно сложная координация. Тем более, что зоны ответственности и переходы ответственности, они не всегда черно-белые. Они всегда находятся в серых зонах, когда вы не можете найти просто так, а где проблема. Вот, например, 2 месяца то, что мы бились с рассыпанием ядра, Netlist в Екатеринбурге, грубо говоря, делают, синтез делают, все работает. В топологию передаем, в топологию переводят, топология рассыпается. И эти итерации туда-сюда, в них очень сложно найти ошибку, у кого она. Она на стороне архитекторов, или она на стороне топологов, например, да? Или она может быть у кого-то еще, у третьего лица, у кого мы купили просто, так утрированно назову, кусочек подпрограммы, который используем в микропроцессоре.
Это не очень тривиальная вещь. Я повторюсь еще раз, это не ASIC чип. ASIC чип топология делается за 1,5 месяца. Еще вопросы? Задавайте, что хотите. Нет, они... майнер, вопрос. Нам сказали... Майнеры, вопрос. Сказали, что майнеры на ферме не работают, но мы сегодня на ферме были и своими глазами видели, что часть майнеров работает. И куда идет майнер? Работала. Часть майнеров работала. Вопрос, куда идут средства, на кого они майнятся? Нет, там, значит, что, собственно говоря, произошло? Сергей Боболев с нами больше не работает. И компания, которая с ним связана, тоже не работает. После сентября месяца, в октябре, мы начали видоизменять структуру ведения бизнеса, связанную с коллокацией. И, соответственно, много интересных моментов обнаружили. Поэтому, собственно говоря, все майнеры сейчас заводятся в систему исключительно через биллинг. Поэтому те майнеры, которые висят на биллинге, они майнят на кошелек, ключи у которого у меня. Как у, соответственно, генерального директора компании и единственного ответственного лица и с точки зрения де юре в том числе, в глобальном понимании этого слова. Эти биткоины, которые намайнены туда, это, грубо говоря, та дельта между теми майнерами, которые мы идентифицировали и переключили через биллинг, и те, которые мы не идентифицировали или еще просто не успели догнать в биллинг, потому что несколько тысяч устройств, а перевод этот ручной, сделать не очень просто. Это чисто объективно. Но мы это сделали практически меньше, чем за месяц. И, соответственно, вы все знаете о радиус-хосте, который уже работает как биллинговая система, где можно общаться с операторами, они отвечают на вопросы, что-то делают, любые операции по вашему желанию. Собственно говоря, этот кошелек – это кошелек проекта в чистом виде. С него не будут распределяться средства, с него не будут платиться дивиденды. На нем, в принципе, как еще раз скажу, большая часть майнеров на сегодняшний день принадлежит проекту, самому по себе, именно проекту. Поэтому все, что майнят эти майнеры, это деньги проекта, которые, собственно говоря, используются проектом по его целям и задачам, которые ему необходимо реализовать. Не более и не менее. Это здесь все просто. И я не вижу никаких коллизий. Да. Не, вообще ни разу. Значит, я бы не назвал это дата-центром, потому что это просто подключенные к ТПшкам шинопроводы и размещенное оборудование. Я все-таки 15 лет строю дата-центры, и я знаю, как их строить, и что с ними делать, и что они из себя представляют. Поэтому никаких там сугубо сложных технических компетенций или каких-то ноу-хау в построенных линиях вообще нет. Строилось это начало еще 2,5 года назад, если мне память не изменяет. Строилось это исключительно на деньги мои и деньги моего партнера, нашего партнера. Тогда было 3 участника, соответственно. Еще один из них, он вышел весной этого года, в феврале, вернее, если правильно сказать. И, соответственно, на наши с ним деньги строились все и шинопроводы, и все, что там было с этим связано, и размещение, и тому подобное. То есть это с нашей стороны шли инвестиции. Вопрос такой. Петя хочет забрать свой майнер S11T. Что ему делать? Ему необходимо написать в биллинге, что он хочет это сделать, приехать и забрать. Может заказать в том же биллинге доставку майнера, он будет упакован и отправлен. Но доставка будет за его счет. Вообще проблем никаких. И люди этим пользовались и это делали. Я даже не понимаю, почему этот вопрос возникает.
Все майнеры, которые у нас так или иначе присутствуют на нашей ферме, на нашем складе, и которые соответствуют тем майнерам, которые у людей, они никак не будут видоизменены, они могут быть отгружены в том виде. Кроме майнеров S13i, которые называются, их не существует. Но здесь все очень просто. Еще раз, я вам уже объяснял, что S13i должен был возникнуть и на базе чипов, производимых компанией Samsung от Innosiliconn, когда я был у них, соответственно, в Китае, и мы решали этот вопрос. Просто Сергей поспешил с анонсированием и выпуском и подменил действительное или желаемое за действительное выдал. Поэтому они просто случайным образом совпали по производительности с майнерами, которые мы выпускали в Водянке Т, но с потреблением с коэффициентом 2. И эту разницу компенсировал проект, поэтому это чистой воды обман. С ними, соответственно, вариантов два. Либо они будут дальше продолжать эксплуатировать те майнеры, которые совпадают по производительности, платя в 3 раза дешевле за электроэнергию, либо они могут вернуть свои RMC. Мы, соответственно, обнулим состояние по майнерам. Вариантов я больше других не вижу. Но сколько было потрачено RMC? В смысле, там же, насколько я понимаю, RMC были. Что было выгодно? Ну, подождите 3 месяца, может быть, у вас изменится понятие курса. И у меня также. Но здесь ничего личного. Я повторюсь, что каждый должен нести в любом случае ответственность за свою зону риска. И она в некотором роде существует. Поэтому я не думаю, что это не благородно, несправедливо или нечестно с моей стороны по отношению к участникам, но ровно точно так же, как и обратные условия со стороны участников по отношению к проекту. Поэтому, я думаю, надо вести себя адекватно. Здесь ничего как бы такого нет. Нет, ну они же, если я ничего не путаю, я просто наверняка не знаю, но я могу это уточнить. За майнеры переводили RMC, правильно? Значит, RMC в том же объеме мы и вернем. Конечно, 1 к 1. Никакого там курса быть не может, потому что это абсолютные величины. Да. Значит, еще раз, вот в этом отношении мое позиционирование там, оно остается моим позиционированием. Так как сейчас у меня большая полнота власти, то я не вижу особый смысла делать из токена какую-то спекулятивную монету или гонять ее. Не для того он приспособлен и не для того он нужен. Я вижу смыслом возможность и дать возможность людям простого, быстрого входа-выхода и перехода в любой другой формат, связанный с монетой. Для этого нам нужны инструменты, которые позволят это делать. В первую очередь мы себе видим это обменник, мы видим это биржу как внутреннюю составляющую, и она ничем не будет отличаться от Куна или Битфлипа. Как там брался курс, точно так же и будет браться курс. Да, будут 2 стакана. Будет, да. Да, все то же самое, не вижу, ну в смысле не то, что не я это знаю, как бы не будет никакой разницы. Это будет полная аналогия работающего там Bitflip, только в рамках проекта RMC. Единственное, что Да, обменник, он перерастет в биржу. В принципе, обменник это по сути своей зарезанный функционал биржи, который сейчас не видно. 100% да. В этом смысл. Да, запишите это. То есть деньги, находящиеся на бирже RMC, естественно, ответственность будет нести за них проект. Вопрос такой. Увеличение
новый блокчейн, увеличение токена в 1000 раз. Это будет новый блокчейн или это будет тот же блокчейн? Нет, это все адреса, все кошельки, все у вас будет то же самое. Мы просто обновим ноды. Мы накатим новый софт, который сейчас просто уже ушло все далеко вперед. Для участников ничего не изменится, кроме того, что в кошельке у них будет в 1000 раз больше монет видеться. И все. Жизнь это, но здесь такая штука. И в принципе, может быть, не все поменяют RMC на мультиклет, я не знаю. Наверное, оно будет какое-то время там существовать или существовать вечно, но в итоге RMC должны будут перейти в качестве обменной операции проекту и, в общем-то, и все. Как только если смотреть гипотетически, все 100% монет перейдут проекту, то, соответственно, никакого клуба не останется. Он прекратится. Пока есть монеты, есть клуб, да. И будет ли клуб получать проценты от добычи мультиклета? Но это невозможно. Это невозможно, потому что мультиклет будет произведен, отдан человеку, и на этом история его существования для нас будет прекращена. Что и куда его воткнет человек, что с ним будет делать, нам неизвестно. У нас нет и не будет возможности контроля за его размещением или за тем, что на нем майнится или что делается. Держать токен мультиклета, ну, наверное, если кому-то нужен будет хешрейт, то надо точно так же понимать, что до тех пор, пока мы сейчас не производим майнеры, сам по себе майнинговый клуб, он все равно будет стремиться к нулю. Ну, это естественно, да. Если вдруг мы сейчас, ситуация на рынке изменится, курс задерется, соответственно, у меня снова откроется финансирование по чипу, мы быстренько произведем 7 нанометров и на его базе оборудование, но это все уже утопическая мечта, потому что на это, как вы прекрасно понимаете, нам потребуется 6-8 месяцев минимум. Ну, на самом деле 8-10 месяцев. Это первый майнер, который сможет майнить биткоин. Будет ли в этом смысл, если у нас к тому же августу будет мультиклет? Для меня мультиклет важнее, я в него гораздо больше верю, чем в производство и разработку биткоинового майнера. Но в то же время никто не мешает потреблять чипы в небольшом количестве у того же Bitfury, да, и производить на 14 нанометрах, или если они сделают на десятки, ну, пока у них нет, соответственно, на десятки. Опять же, но не сейчас, сейчас в целом нет спроса, и делать их опять для себя, чтобы оставлять у себя, я явно выраженной целесообразности не вижу. Ну, если вы мне о ней расскажете в текущий момент времени, или убедите меня в том, что заказав сейчас чипы, получив их там через 3 месяца, через 2, и сделав через еще 2 оборудования, мы через эти полгода попадем в точку, где прям вот все будет опять хорошо. Кто может сделать это предсказание, пусть как бы поставит прям на кон. Мы вот сейчас вот здесь при всех запишем и, конечно же, произведем и сделаем. Это проблемой не является. Все необходимые ресурсы технологические, соответственно, производственные, они у нас присутствуют и никуда не делись. Но вопрос экономической целесообразности и рисков с этим связанных, это, наверное, не ко мне. Я на это ответить не смогу. Но я думаю, что и все сидящие в этом зале тоже, наверное, будут сомневаться. Ну, не 6,4. Если брать 14 нанометров, например, чипы Bitfury, то, конечно, мы их можем купить достаточно быстро и оборудование произвести быстро. То есть это 1-2 месяца, 2 месяца где-то, которые нам потребуются. Но я и сейчас не вижу целесообразности в этих действиях.
Если улучшится... Здесь, смотрите, опять же, палка о двух концах. У Bitfury или у любого другого производителя чипы просто так на складе тоже не лежат. Если вы вспомните год назад, когда было, то чипы были в таком дефиците, что вся проблематика, когда они приехали в Москву, в Россию, вот на 10 миллионов долларов, мы их не могли забрать в декабре просто так, потому что на тот момент чипы продавались чуть ли не под $20 за штуку, 15-20 долларов за штуку. И вы должны точно так же понимать, что с точки зрения любого здравомыслящего человека, который инвестировал даже в проект RMC, нет явно выраженного смысла ждать, когда что-то произведется, когда что-то вернется, когда ты случайным образом купил чипы за 2 копейки, а продать можешь их в 10 раз дороже. У тебя сразу весь доход на руках здесь и сейчас. В этом катаклизм. Поэтому если вдруг рынок поползет в другую сторону, то мы мгновенно столкнемся с тем, что чипов не будет. И первый момент, когда ты их сможешь получить, оплатив, это те же 4 месяца. Поэтому и с точки зрения курсов биткоина, и с точки зрения спекуляции и нагнетания, эти технологические волны очень сильно влияют, когда спрос и предложение не уравновешиваются временем. И это было в прошлом году. Сейчас с точностью да наоборот. Фактор перепроизводства тех же самых чипов и разработки и производства новых, и оборудования, которое произведено, оно задавило рынок с точки зрения смысла. И вот это вот период изобилия такого, он будет еще продолжаться, может быть, до весны. И когда возникнет дефицит обратный, возникнет обратный эффект, но у нас не будет чипов, тогда мы должны их купить сейчас, положить на склад. Но опять смысл, если вы, грубо говоря, с уверенностью, я могу сказать, там 100%, 7-нанометровые чипы в мае точно будут, вот точно будут произведены. Потому что, чтобы их произвести, их уже предоплатили на TSMC, они уже в очереди, они уже в производственном цикле. Значит, соответственно, они уже будут. Поэтому следующий наш технологический цикл – это однозначно 7 и 10. Однозначно. Но здесь не угадаешь. Повторюсь, что чтобы сделать просто даже там маломальский заказ на 2 миллиона чипов, вам надо отдать там как минимум 7-8 миллионов долларов. Это тот тикет, который вы должны положить в качестве вот этого лотерейного билета, что через полгода у вас будет ситуация в рынке такова, что у вас все отобьется. Ну и опять же, 7 нанометров, они будут доминировать с точки зрения энергоэффективности и вытеснять все то оборудование, которое 16, 14. Это банальные вещи, простые. И единственное, на чем можно играться, это цена энергии. Но опять же, не забывайте, что у нас нет запредельно дешевых цен в России. Если взять сейчас там моих друзей в Америке, они майнят на цене 2,5 цента за киловатт. 2,5. Попробуйте найти такую стоимость в России. И плохо у вас получится. Вот как предложение всем участникам, я могу прямо завтра там взять и все майнеры выслать в Америку. И они у нас будут там майнить по 2,5 цента. Вот, понимаете? Да. Но у нас ее тоже нет, к сожалению, это не шутки. Просто Ripple так устроен, что у него нет истории транзакций, у него срезы по текущему отношению участников всей системы прописываются в каждом блоке. В этом вот это основной прикол. И, в общем-то, никто не заморачивался хранением всей этой истории. В этот раз мы заморочимся без проблем, и даже больше скажу, что как только мы перезапустим цепочку, мы предложим любому поднять у себя сам валидатор и спокойно поддерживать и хранить историю. В общем, так особо замысловатых там вещей-то нет, только поставить железку и большой жесткий диск, потому что понятно, что он пишет достаточно много. Вот. Но это никак не влияет на нас, потому что, повторюсь, эта история для нас ни на что не влияет. Она, в общем-то, как бы фиолетовая. То есть в любом случае последний блок со всеми балансами текущими, у кого что, он существует и никуда не делся. У нас присутствует Алекс здесь. Если вдруг он технически, я думаю, гораздо компетентнее ответит, чем я,
Но я уже так погрузился, что уже чувствую себя сам почти гуру, блокчейна. Еще чуть-чуть и начну сам на нем что-то ваять. Мы планируем в январе месяце. У нас уже, в принципе, проведены все бюрократические, организационные. Вот, который будет через 2 недели. Про клуб общего майнинга я уже сказал, что мы планируем в этом году, сейчас в декабре, с учетом изменения софта, включить майнеры на ZLK до конца года. Единственное, что сразу обращаю внимание, я не знаю, какой хешрейт будет у какого устройства. Он будет точно не номинальный, он будет в каком-то плавающем диапазоне. Но, может быть, сначала они включатся в том формате, как они работают, но потом мы их начнем, соответственно, перепрошивать и соответственно, приводить вот в новый... Нет, они должны работать на дивиденды. То есть мы подразумеваем, что у нас если цена около 4000 за биток будет, то у нас с учетом энергии около 4 рублей будет точка безубыточности на оборудование. Нет, которые лежат на складах, мы можем подключить только еще плюс 4 мегаватта, которые у нас не нагруженная одна ТПшка там. И больше невозможно. Но она будет включена... В чем 5? 5 мегаватт? Ну, 4-5 мегаватт. Не знаю. Мегаватт еще у нас на одной, да, есть еще мегаватт у нас. Точно, на первой ТПшке. Нет, в Липецке зарезервировано от 70, от 60 до 100 мегаватт. Да, сейчас там можно подключиться на 60-70, а всего 100 мегаватт свободных мощностей, но с 40 еще нужно там поупражняться. Соответственно, то, что мы можем включить быстро в начале года, это порядка 7 плюс-минус там мегаватт. Немного. Но если мы включим, то все оборудование, которое лежит на складах, мы сможем с учетом АЗЛК включить в работу. Но смотрите, там подключение, почему цена низкая? Потому что подключение по высокой стороне. Чтобы подключиться по высокой стороне на все про все, там где-то от 25 до 50 мегаватт нам будет требоваться от 200 до 400 миллионов рублей, чтобы построить инфраструктуру. Это очень дорого, и это по времени тоже не на щелчок. То есть это будет... Нет, мы можем забрать сейчас достаточно быстро с понижайками где-то вот 7 мегаватт, то, что я говорю. Потому что это просто понижайка, да, пойдет там. А чтобы подключить всю инфраструктуру, нам потребуется время, и это минимум 3-4 месяца. И, соответственно, там точно так же я не могу включить 1 мегаватт, 2, мы должны будем включить лотами по 25. Соответственно, первый лот у нас будет либо 25, либо сразу 50. А стоимость этого освоения – это от 200 миллионов рублей. Ну, вы сами все прекрасно знаете, можете посчитать математику с точки зрения того, что взять со 110 и потом опустить на 10 и на 0,4, сколько это все стоит. «7 мегаватт мы освоим быстро и поставим туда оборудование, которое у нас уже есть. То есть у нас план 5 мегаватт добавить на АЗЛК и 7 мегаватт поставить нам в Липецк. Это то, что мы можем сделать. Это все оборудование, которое у нас есть, как у проекта, перейдет в работу. Другого нет. Это ко мне отношения не имеет, это вопросы к Сергею. Почему? Сейчас. Она не имеет отношения к проекту, не имела, и, соответственно,
никак не могу прокомментировать. Я ее в глаза ни разу не видел. Не знаю, где она стояла и что с ней было. Ну вот, наверное, Оксана может ответить на эти вопросы. Ну, да. Ну, лучше в микрофон, наверное, говорить. Потому что не слышно никому. Не слышно, да. Да, я думаю, можно. С Куной не так сложно. Я позвоню Мише, проговорю. Ну, они все люди, они простые. Я думаю, что это не будет. Но я позвоню, конечно. Не, конечно, не нужно будет. Если мицелиум мы подключим Ripple, то, собственно говоря, он будет обыкновенным кошельком, как приложение, и все. Да нет, конечно, нет. Нет, конечно. Но что вебовский кошелек, что кошелек приложения, это просто софт, который позволяет передвигать что-то в блокчейне, не более того. Поэтому их может быть 101 вариант. Это ни на что не влияет. У них... Нет, они не отображаются. Мицелиум отображает Colored Coin, на котором делалось ICO. Colored Coin, наши израильские друзья, если мне память не изменялась, приказали долго жить. Собственно говоря, мы успели... Это там нет нашей заслуги, мы планировали, потому что были нарекания по его работе, но успели перейти на Ripple. Ripple выбрали как наиболее подходящий блокчейн для наших целей. Все. В Mycelium не поддерживается Ripple, поэтому токены не отражаются. Он отражает историческую память Colored Coin, и она к жизни никакого отношения не имеет. Как только они подключат Ripple, то, соответственно, у вас в Mycelium будут реальные монеты, которые лежат в реальном блокчейне. Все. Ну да, я же говорю, что они просто сказали нам, сами пишите, соответственно, шлюз, и тогда мы воткнем это в новую версию Mycelium. Оно ни на что не влияет, еще раз. У вас уже и так все как есть, и вы спокойно пользуетесь вебовским кошельком как есть. Конечно, конечно, да. То есть вы можете вообще выкинуть Mycelium, только ключи приватные не выбрасывайте, а то мы вам помочь тоже не сможем после этого. Будет ли для нового блокчейна холодное хранилище? Это что такое? В смысле, что? Чтобы не через веб работало. Но у вас и так по умолчанию холодное хранилище. Если вы не пользуетесь никаким кошельком, то ничего горячего нет. А вебовский кошелек, он абсолютно как бы холодный. В нем ничего не хранится и ничего нет. И единственное, что вам нужно, там кэш стирать и все. Я не думаю, я в принципе уверен, что все это будет на этой неделе. Да, мы завязаны просто, как я показал в презентации, сразу на несколько технических изменений, которые цепляются один за другой. Поэтому делать что-то одно нецелесообразно. Мы можем выкатить вот все, что было представлено, единоразово. Все. И вопрос времени запуска – это вопрос самого слабого звена по сроку реализации. То есть они все в высокой степени готовности, но где-то что-то не хватает, потому что цепляются один за другой. Я думаю, что мы на этой неделе точно справимся и все это перезапустим. Еще вопросы есть? Будет отличаться. В Липецке коллокация у нас сильно дешевле, чем в Москве, потому что там у нас аренда гринфилда, то есть земли,
Причем это просто как бы аренда без каких-либо, ну, с учетом положения об особых экономических зонах, у нас нет налога на землю, и это, соответственно, даже с учетом того, что там 5 гектар, оно имеет очень важное конкурентное экономическое такое положение, так как нет кадастра, и вы прекрасно знаете, что такое на сегодняшний день кадастровый налог. Поэтому, соответственно, коллокация, она будет в сторону уменьшения. Фактически она будет приравнена к инвестициям нашим в инфраструктуру. Но с точки зрения построения самого здания это копейки, большая часть это энергетика. Вот, собственно говоря, коллокация будет исходить из этих требований в долгосрочную. Поставить? Да, конечно, будет возможно. Но это не сейчас, это будет где-то месяца через 3-4, когда мы по высокой подключим хотя бы первые 25 мегаватт. На 7 мегаваттах никого чужого мы ставить не будем, потому что эти мощности нам нужны для своего собственного оборудования, которое уже там год лежит на складе. Еще вопросы? В чате никто, наверное, не подготовился, не записал вопросы. В чате столько, я так понимаю, было вопросов, мне говорили, и никто ничего не спрашивает. Средства BTC, которые были собраны на ICO, они по сути своей были выплачены через пул всем участникам, которые были на майнинге. Эфир, я не очень знаю все, что произошло с эфиром, я его на тот момент не контролировал. Он как-то быстро там переконвертировался в BTC. Я не владел этими кошельками, не могу конкретно сказать его судьбу. Да. Ну почему? Есть там больше 100 биткоинов, которые заморожены Сергеем, но они так и остались, не могу их отнести к средствам проекта никак. Ну, по-другому можно сказать, что он может воспользоваться, да. Я не вижу рисков с точки зрения ведения проектов. Радиус как и был, соответственно, главной рабочей лошадкой с точки зрения финансирования так и остается. И я лично отвечаю, собственно говоря, и за хозяйственную деятельность компании, и не только этой. И, собственно говоря, точно так же отвечаю за результаты по проекту, потому что неуспех проекта – это не успех компании мой личный, и в том числе неуспех компании – это потенциальные возможные риски для проекта. Не стоит забывать, что все оборудование, которое произвела компания, в большинстве своем это те же основные средства, которые официально числятся и по бухгалтерскому, и по налоговому учету на компании. Они никуда не девались в большинстве своем, за исключением небольшой части, историю, по которой мы пока не можем восстановить. Вот. Но это совсем незначительная часть. Я бы не стал сильно акцентироваться в рамках каких-либо потенциально возможных рисков. Да. Ну, я подпишу. Ну, причина была связана с тем, что фермой с июня месяца по октябрь, да, у нас там получается, когда произошло первое отключение, управлял Сергей. Соответственно, за все эти месяцы не было произведено ни одного платежа в адрес арендодателя ни за аренду, ни за электричество. Тем самым... Кто написал? Ну хорошо. Соответственно, возникла задолженность в сентябре месяце, по которой был отказ в погашении. С учетом прочих факторов разделения токенов, ну и некоторых других моментов, нами было принято решение блокировки доступа и забора ситуации в свои руки, потому что это несло слишком высокие потенциальные риски, в том числе связанные с пампом токена, его выводом продажи, формированием дополнительных обязательств и, соответственно, неучтенного контроля. Поэтому я этого допустить никак не мог.
соответственно, пришлось действовать достаточно радикально, гасить задолженность из собственных средств и возвращаться вот к жизни. Но потом, к сожалению, произошло как бы с курсом то, что произошло. Она уже отключилась в таком добровольно-принудительном порядке, ферма. Ну, потому что мне еще нужно догасить долги. Они незначительные, потому что мы практически все погасили. Нужно загасить долги. И плюс она в данных условиях, если бы работала этот месяц, она бы генерила нам еще долги, а не компенсировала бы издержки. Вот, собственно говоря, и вся история, поэтому ничего здесь такого, как это сказать. Я не очень верю, что мы можем сейчас 16-нанометровые майнеры продать. Потому что если их продавать, отторгать от себя, то они создадут фактически достаточно большой убыток для компании в том числе. Ну, то есть вы можете пересчитать, сколько сейчас там стоимость терахэша. Доллар на 15-20, если сравнивать там с битмайном, да, ну, где-то так порядок будет. Мы, получается, их собирали где-то там минимум, наверное, в $60 за терахэш. Соответственно, с точки зрения налоговой нагрузки, это не очень комфортные для нас действия. И, вероятно, более правильный режим не отторгать их от себя, а, соответственно, сформировать майнинговую ферму и запустить на пользу для проекта. Это дает возможность с учетом наступления каких-то положительной динамики вернуть или, правильно сказать, отбить, скомпенсировать те затраты, которые случились вот в результате последнего времени. Вот, собственно говоря, и все. Ну, чтобы было понятно, переданная в управление ферма не была обременена никакими долгами. Все электричество, коллокация в июне было оплачено с авансом. То есть это тоже вот факт. Сформированные долги там за 4-5 месяцев, они были просто из-за неплатежей и из-за отсутствия каких-либо переводов в сторону арендодателя. Но еще раз говорю, это очень неприятно, ну, по крайней мере для меня, но точно не смертельная ситуация, и точно она как бы проходная. Может быть, она единственное, что усугубилась с точки зрения общей ситуации на крипторынке. Мы бы ее могли пройти гораздо как бы комфортнее. Ну, значит, зачем-то нам нужен такой вызов. Я отношусь к этому философски. Поэтому в этом отношении спокоен в достаточной степени. Вот, ну, просто благо у компании есть параллельные достаточно серьезные бизнесы и серьезные проекты, которые мы реализуем. Они не имеют отношения к майнингу, они идут своим чередом. И, в общем-то, я думаю, что изъяв оттуда часть средств, я спокойно скомпенсирую проблематику. Вот. А по проекту вы можете сами все посчитать. Там, в общем, ничего сложного нет. Если рассматривать с точки зрения даже инвестиций и все собрано на ICO как инвестицию, то, в принципе, мы уже, наверное, на разработку только мультиклета потратили соизмеримые величины, чтобы было понятно. Да. То есть это все дешевое удовольствие. Поэтому здесь никакого обмана нет ни разу. Если что-то нужно будет там посчитать по количествам, то вы это прекрасно также можете сделать. Ну и также понятно, что я лично и наш там партнер, который был, мы еще на заре 2,5 года назад вложили достаточно средств, которые стали стартом для, собственно говоря, ICO. И почему быстрое производство было возможно плат, потому что заказы на чипы были размещены еще практически полугодом ранее, которые приходили, из которых собирали плат. Мы первоначально их собирали и распаивали в Корее, просто заказывали на как он называется, Феникс, завод этот, да? Хитрониксе, на Хитрониксе, да. Феникс это другой. Ну, в общем, ничего сверхъестественного нет. Ну, наверное, это все или еще вопросы какие?
Вот просто. Да. В каком, не понял, смысле, еще раз, про что речь? Кноп банкротится, Sunrise в залоге? Нет, Sunrise не в залоге, это я вам ответственно заявляю. И никто не банкротится, претензий по банкротству ни у кого нет, соответственно, и риски эти я вообще не вижу. Соответственно, ну, я не знаю, как я должен подтверждать и почему я должен это делать. Каждый может проверить, в банкротстве ли компании или нет. Если кто-то хочет что-то забрать, может забирать спокойно. Если они в залоге их точно не отдадут, я думаю. Но не вижу проблем. И плюс еще ко всему прочему, как я уже говорил, мы планируем пуск в ближайшие дни. Но единственное, что нам нужно будет выбрать более теплую дату, потому что мы не можем запускаться из-за холодов сейчас. У нас там с этим есть трудности. Там практически все линии продуты, кроме 2, мы их не успели продуть, поэтому там работает незначительное количество оборудования, которое подогревает градирни, иначе их порвет из-за холода. Ну вот, собственно говоря, и все. Ну, сейчас вот выберем день, можем, в принципе, с учетом тестов по софту запускаться. Ну и спасибо вам. Ну и, наверное, договорились, что раз в месяц мы будем, соответственно, делать некий отчет, или как это называется. Ну, подумаем. Ну, я думаю так. Я знаю, что я там достаточно, я каюсь, я очень редко бываю в чате. У меня не до него, чтобы читать там все глупости, которые там написаны. Я думаю, чтобы это было понятно, мы сменим площадку однозначно и с точки зрения чата, потому что она получилась историческая. У нас над ней нет, в принципе, контроля на сегодняшний день. Это, наверное, не совсем корректно и правильно. Не из-за того, что мы хотим там что-то стирать, но все-таки хочется, чтобы чат был чатом. И мое предложение в том, что разделить на чат общественный, в котором кто хочет, тот пусть все это и пишет, ну, кроме запрещенной законодательством информации, и чат, в который люди будут попадать только, я не хочу назвать это KYC, но только с учетом того, что у них есть кошелек, и они могут подтвердить право владения им. Ну, например, переводом и возвратом там 0,001 RMC. Так же, как это делает Apple, снимая с карты у вас и возвращая рубль. И, соответственно, только люди, которые владеют RMC, неважно, или владели, или могут владеть на текущий момент, смогут попадать в этот чат. Если вы не возражаете, то я бы сделал такой чат, в котором обязуюсь уже там нормальным образом отвечать и что-то говорить. Это... Ну, они пусть остаются. Важен же момент. Я думаю, что если вы купили RMC, потом продали RMC, у вас, наверное, нет особого желания смотреть, что там в этом чате происходит, потому что проще забыть. Ну, что мы с ними сделаем? Пусть остаются или любопытствуют. Я не вижу смысла. Я вижу смысл только в том, что вступить в него можно, доказав право владения и право распоряжения. Это чисто и объективно. На мой взгляд, если у вас будет противное предложение. Все докажут. Ну как мы определим у кого? У кого есть, вот он пришлет 0,1, мы вернем 0,1. Соответственно, подтвердил свое участие, мы приглашение в чат прислали. Ну как бы все. Ну, я думаю, что давайте, может быть, это вы оставите в качестве обсуждения. Я готов принять любые условия. Я сказал свое как бы мнение, что считаю это целесообразным. Соответственно, пороговое значение, в рамках которого мы проведем операцию туда-обратно, решите. Мы там не это не плата за вход. Это... Можем, но мы... Ну, хорошо.
Да, я здесь, как скажете, так мы и сделаем. Мы можем брать, возвращать, можем смотреть на кошельке, подтверждать. Вообще как бы, вот как скажете, так и сделаем. Мы в конце концов можем даже и имя сделать с учетом записи кошелька. Если... Вот этот, да, вот этот вот адрес он написал то-то, да. Кто там за ним, не важно, но важно то, что видно, что если у адреса там 1 RMC или 100 RMC, наверное, он тоже понимает, о чем говорит. Согласен. Но давайте это просто можно обсудить отдельно, решить коллегиально, и как решение будет, мы так и сделаем. Я здесь не вижу проблем. Вот, если все, ну что ж, сейчас все-таки мы обещали как бы подарки. Спасибо, что вы пришли. У вас даже достаточно, как бы у нас много людей сегодня. Да, все 1000, но слава Богу, существуют такие моменты в нашей жизни, которые наступают независимо от того, хотим мы это или не хотим. Это рождение и смерть. И вот как-то между этим еще случайно наступает Новый год. Поэтому я бы хотел всех пригласить выпить по бокалу шампанского в честь этого замечательного праздника. Тем более, что осталось до него совсем немного. И, в общем-то, спасибо еще раз и добро пожаловать. Попробуем по бокалу, если не возражаете.